Добрый день, мои уважаемые подписчики. Сегодня я хочу представить вам две однокомнатные квартиры с великолепной планировкой, полноценных однокомнат, находящихся в микрорайоне Соболевка, в новом доме. Доме, квартира в котором подходит под ипотеку, есть газ и квартиры под финишную, под чистовую отделку. Давайте пройдем сейчас к дому, и я вам о них расскажу. Микрорайон Соболевка в основном состоит вот из таких вот интересных домов. Вот обратите внимание, клубные дома с разнообразной архитектурой. Первая квартира, о которой пойдет речь, квартира площадью 31 квадратный метр. У нее 4 световых точки, включая балкон. Чем это хорошо? Квартира очень универсальная и очень хорошо планируется. Можно поставить стену вот здесь и сделать отдельную спальню, и это будет кухня и гостиная. Здесь можно даже отгородить гардеробную со шкафом со спальней, либо с отдельной дверью, длинная гардеробная комната хорошая. Либо поставить стену здесь и сделать большую залу с спальным местом, тогда у вас останется изолированная кухня со столовой зоной. Кухня, зона готовки. Можно сделать ее П-образно. У хозяйки будет свое окно, можно приготавливать пищу и любоваться вот зеленью. На сегодняшний день стоят леса, еще не убраны, доделывается фасад в доме. Дом совершенно свежий, мы только что получили документы на квартиру. Я уже сказал, что в квартире есть свой балкон. Смотрите, просторный санузел. В квартире сделана причистовая отделка. В следующей квартире я вам скажу, какая именно. Вывезена батарея отопления, дорогая дверь, электрические пакеты на каждую зону сделаны отдельно, чистовая стяжка моя, натягивается потолок, клеите обои, кладите напольное покрытие и можно заезжать. Ценник у этой квартиры ниже, чем средний ценник в данных домах в этом микрорайоне без причистовой отделки. Эта квартира с причистовой отделкой и по цене чуть-чуть ниже, чтобы было приятно покупателям. Следующая квартира, о которой я хочу сказать, это квартира площадью 30 квадратных метров, которая идеально планируется в однокомнатную квартиру, либо в студию с выделенной столовой зоной и зоной готовки. Про это расскажу чуть позже. Основные преимущества этой квартиры. В относительно небольшой квартире площадью 30 квадратных метров 4 световые точки, что делает ее максимально универсальной для тех людей, которые хотят ее планировать. Планируется она совершенно по-разному. Еще одним приятным свойством этой квартиры является балкон, который тоже у нее есть. Давайте пройдем в кухонную зону, я расскажу, как можно ее спланировать. Начнем с зоны готовки. Вот здесь располагается П-образная столешница. Здесь вся бытовая техника, а здесь зона приготовления с полками для хранения каких-то сыпучих вещей, хозяйственной зоны. Обратите внимание, в зоне готовки есть свое собственное окно и с достаточно неплохим видом. Окна выходят на жилой комплекс Green Palace, кстати. В этой зоне можно организовать столовую группу, поставить стол, три стула, и для семьи из 3 человек вполне спокойно можно принимать пищу, имея вот такое витражное окно с тем же видом, не на проезжую часть, здесь тихо в квартире, обедать и любоваться зеленью. Кстати, пару слов о цене. В этом микрорайоне Соболевки стоимость квартир 1 квадратного метра от 105 до 120 примерно 1000 рублей за квадратный метр. Если мы не говорим, допустим, о том же Green Palace, там от 140 и выше начинается. Стоимость нашей квартиры получается всего 103 тысячи рублей за квадратный метр, учитывая, что она полностью подготовлена под финишный ремонт. Пару слов о ремонте. Что здесь сделано?
На стенах штукатурка «Маяк», несколько слоев шпаклевки, она уже чистовая, финишная, на нее можно клеить обои, ну или покрывать декоративной штукатуркой. Пол стяжка чистовая тоже, и сверху можно уже любое напольное покрытие стелить. В стяжке вмонтирован теплый пол, ленточный, водяной от газового котла. В туалете то же самое, тоже водяной пол теплый сделан. Что еще? Установлена хорошая, дорогая импортная металлическая входная дверь сейфовая. Выведена батарея отопления, проводка под интернет и по телевидению, электрическая проводка. Сделано с учетом подключения любых бытовых приборов, двухоплеточные, медные, с сечением от 2,5 до 4 квадратов. Ну и давайте подведем, как обычно, итоги в конце нашего обзора. Мы сегодня с вами посмотрели две квартиры в микрорайоне Соболевка площадью 30 и 31 квадратный метр, стоимостью 3 миллиона 100 и 3 миллиона 200 соответственно. Квартиры с предчистовой отделкой, обе квартиры с газом и с газовым котлом, дом сдан, документы на руках, эти обе квартиры подходят под ипотеку, и ценник на эти квартиры ниже, чем среднестатистический по всему микрорайону Соболевка. А в конце хочу, как обычно, обратиться к вам. Если вам понравилось это видео, жмите колокольчик, подписывайтесь на мой канал, оставляйте комментарии, и вы будете в курсе самых последних событий о самых горячих объектах в городе Сочи. И помните, мы снимаем эти видео только для вас в солнечном городе Сочи, для того, чтобы вы получали хорошие эмоции и приобретали выгодные и надежные объекты недвижимости. Спасибо.